программы на период нашего с ним течения. Имею в виду то, что у Саши, например, разговорный талант. Ну, а у меня, ну, например, вперед. вы наш учитель, вы в этом классе, вы должны составить под нас программу. принцип составления программы. Вы должны в эту программу заложить информацию по блоку, по, по тому блоку информации, который, который изучается. Вами. Который изучается. Который вы прошли в период обучения. два типа задачи. Возможность получать информацию, гурические задания для работы, приобретать нужные задания, навыки, нужные практические умения. Мы закончили этот период, мы перешли на период обучения. У меня художественный талант, у него роверный талант. С академическим плане. Задание, вам Это вам такое задание. А как это надо делать, если сейчас с вами начинается А. Читайте А. Читайте А. То, что под рукой по А. програм, программ, что реализует и развивает молодость и компетенции, то есть природного таланта детей. Это смесь программ для ЗАГСа. Да. Обратите внимание, что урок Субтитры Можно время на саше дать? Вместе дали что-то для сачки. А как? Ты будешь переводить? Я? Ну что? Ну нет. Вопрос такой. Я знаю, что у вас в этот период, но что-то такое, что-то типа дня, что-то типа дневника в школе, или праздника. А, фестиваль, а! Дело в том, что часть детей, а эта часть детей собирает 66 процентов. Наша школа заканчивает на два года раньше, чем положено. И вот смотрите, вот эти дети, которые заканчивают школу на два года раньше, чем положено, помните, я вам говорю, что у нас Виполнили ми свої слави, ви виполнили вакциналь, защитили і пошли на борту стації номер два. Не ожидали, ні моїх. Ви можете заскучити школу раніше. і на От эти діти. Це все видаючи за дітей в плані...

вот есть академическая такая школа. Второй вид школы. Школа искусств. Многопрофильные, многомерные школы искусств. У нас есть в крайней всякую выраженную про искусство а потом академический в сутра занимаются в школе искусства военных делами а свободными науками по сокращенным программам по таким программам, которые позволяют им затем продвигаться вперед по искусству уже обращаясь к ранним нет такого, что ребенок там концов пока он 7-8 уроков уходит в школе, потом идет У нас не так. Он танцует он с утра, на танцевался. Потом идет на мол, на литературу, на историю и, как правило, э, как правило, индивидуальном режиме как понятие класса одного у нас есть. Понятие Что должен в пятом классе у нас такого нет. Есть программа. Например, Наталья. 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 Вот вы выполнили, например, программу по украинской новой литературе 5 класса... Далее. В летний период школы. Ветская спортивная школа создается... Ее посещают люди, которые есть э, И спортсмены, настоящие спортсмены, несподрядники опять путешествуют, приветствуют.

реагированным учебный процесс, на развитие таланта. Вы не можете, вы не сможете делать и сюда учителя. Не сможете, не, не, не умеют играть на скрипке. Они не умеют вернуть с пометровым правильно. Или играть в рейтинг. Вам нужно зрение, он нужны преподаватели специалисты в, в этом. Qual isso aqui expulsa que Поэтому наша тоже в зону, блестит, том не нет, она нигде. Это истинная авторская музыка, единственная. Но где она будет всю жизнь, Потому что мы изобрели технологий духа в нашей школе. мы Я вспомнил, Нет. Школа номер 23. А, Покажи, покажите мне школу. Приняли, приняли. Вот это школа сохранится. Деньги Что Но Школа сохранится. Мы не найдем их А почему? И сама школа сохранится? А, вы дали дали? Дали. Да. Сама школа сохранится давно В чем дело? Дело в одном. Что для того, чтобы школа передавалась, нужна передаваемая технология. Технология, которую можно передать. Ч чем технология Сухомлинского, вы мне скажите? Существует ли четкая такая, как я вам сейчас сказал, шагал, показывал, на землю и так далее, технология визит? Нет, нет,

Корректор? Это первый вопрос. И второй. Есть а, ли ваши выпускники, которые получают педагогическое образование и приходят в вашу школу работать? Значит, управление школой Это уникальная школа, где управитель нужен, но не такой, который перестанет многих людей, Который командует, равняй налево, шагом, марш, ждем, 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 и пошли. В ту сторону, где, где показал, это не так. Моя школа управляется снизу учеником. Школа управляется учеником. Вы скажете, а какие формы методы управления снизу? Вот эти персонализированные программы, которые мы даем на период учения, они и руководят учеников, а следует, ну, ученикам, а в нашей на школе никаких репрессивных органов, никакого директора, и на кого-то что-то нужно. Ребенок движется по своей программе, а за ним учитель. И вся школа. То есть ребенок, его движение вперед, подключается движение школы. Но в нашей школе нужен директор. Но с другими функциями. Директор нашей школы. Это стратег. Это стратег. Это тот, который развивает новые направления в своей педагогике. Я постоянно из года в год нахожу какие-то новые идеи. И эти идеи воплощаются в этих другие Вот что значит управление. У нас никто из моих заместителей не ходит к учителям на урок. У нас нет такого понятия. Ходить на урок, писать, что то там анализировать. Никто никогда к нам на урок не Нас интересует одно, Конечный результат, ваш конечный результат.